лодка как лодка несет нас опять по новому кругу речных каналов. Снова плывем, ну а корабли ходят. Мы ведь тоже хотели доплыть до Байкала, увы, мы только смотрели, мы считали по картам километры воды и время, расстояние в несколько ярдов. И я кричу: остановите реку, нас унесло хуй знает куда. Паша, греби, вот уже виден берег, но нас уносит совсем не туда. И снова куда-то плывем мы. Последняя сотка уходит на кеги и сотню пластиковых стяжек, пост в ТГ на прощание. И плот отошел от земли на фоне молчания. Плот построили сами, нахуя покупать, если можно все сделать руками, да, но проплыть бы хоть метр. И вот по воде мы идем, за спиной уже километр. Да, и я кричу: остановите реку, нас унесло хуй знает куда. Паша, греби, вот уже виден берег, но нас уносит совсем не туда. И я кричу: остановите реку, нас унесло хуй знает куда. Паша, греби, вот уже виден берег, но нас уносит совсем не туда. Я долбоёб, просто придурок, и я еблан, и пошел